Друзья, всех приветствую! В этом видео мы с вами начнем создавать приложение, установим React Create App, подключим CSS, подпишем компоненты. И основная вещь, с которой мы разберемся, это с организационными моментами по типу создания каркаса и организации самого проекта на React. То есть это один из самых важных моментов, которые очень многие опускают. И у меня, например, была такая ситуация, что я, когда только начинал учиться React, то там практически каждый опускал вот именно вот эти организационные моменты, из-за чего у меня потом в коде получалась просто невероятная каша, в которой тяжело было вообще разобраться. Поэтому мы с вами в этом видео в основном нацелимся на то, чтобы понять, а как организовывать приложение на React. Потому что вот этот организационный момент, он поможет сделать так, чтобы масштабирование приложения, то есть добавление какого-то функционала, да, и так далее, оно происходило максимально комфортно. И мы начнем это прямо в текущем видео. Потому что я, опять же, считаю, то, что лучше сделать это как можно раньше. Потому что если мы, например, сейчас сделаем плохую структуру, то, может быть, в первых видео это будет как-то особо не чувствоваться, но вот потом мы столкнемся с кучей проблем и придется переписывать приложение. Поэтому я предлагаю прямо в этом видео пойти максимально правильным путем, тем путем, которым идут большинство компаний, практически каждый крупный проект, начиная, да, с написания кода, заканчивая там какими-то директориями, там, компонентами, импортами, да, и так далее. Поэтому в этом видео мы будем заниматься в основном этим. Ну и вместе с тем, да, подключим CSS, там компоненты какие-то попишем, визуальный фреймворк точно так же подключим и разберемся, в принципе, как работает React Create App. Ну и для того, чтобы начать работать с React Create App, вам нужна Node.js. То есть вы можете перейти по ссылке в описании, установить ноду. Я же этот момент опущу, потому что у меня уже Node.js стоит, и я сразу же перейду к установке React Create App. Ну и для того, чтобы, да, приступить к установке, нам что нужно сделать? Нам нужно определиться с директорией, в которой будет вообще в принципе храниться проект. То есть у вас это может быть либо рабочий стол, либо еще что-то. Но вот я в данном случае создал папку React. У меня здесь, например, будут храниться абсолютно все проекты, которые я буду писать на React. Поэтому я могу просто в терминале прописать cd. То есть cd это команда, которая позволит перейти, да, в какую-то директорию, и я просто перетащу вот эту папку к себе в терминал, благодаря чему я могу сгенерировать путь к этой директории. То есть, возможно, у вас сработает точно так же. То есть при помощи перетаскивания, да, у вас будет генерироваться, например, путь. Если у вас такого не происходит, значит придется руками писать вот этот вот путь, да, по типу users, да, и так далее. Но при этом нужно будет вначале дописать CD, потому что вот этот CD, он говорит про переход. И вот сейчас, давайте единственное, я почищу. И сейчас мы можем обратиться к NPX. Здесь нюанс заключается в том, что мы обращаемся не к NPM, а к NPX. То есть NPX это пакетный менеджер, то есть то же самое, что и NPM, но если есть какие-то глобальные пакеты, то NPM предлагает вам установить их на компьютер при помощи флага G. Возможно, вы уже с этим работали. В то время как NPX предлагает в облаке развернуть пакет, не устанавливать его себе на компьютер, при этом иметь возможность создания проекта. Так вот, сейчас мы пропишем NPX, дальше обратимся к ярлычку Create React App. То есть вот именно вот этот ярлык, точнее, да, название пакета поможет нам создать приложение. И вторым параметром мы с вами напишем то, какое название мы можем дать, да, для текущего приложения. Ну, я его назову как CV Builder. Почему? Потому что мы будем делать некий конструктор, да, всяких резюмешек. И вот если я сейчас перейду в директорию React, то у меня здесь уже магическим образом появилась папка CV Builder, и здесь уже есть файлик JSON. Я сейчас подожду, пока у меня установится базовый шаблон, и тогда можно будет продолжить. Если мы посмотрим, то вот у нас установка уже завершилась, и он нам, в принципе, так и говорит о том, что вот у нас все успешно, и предлагает нам набор каких-то команд для того, чтобы мы могли запустить текущее приложение. На самом деле здесь мы можем пойти по тому варианту, чтобы запустить, да, сервер из текущего терминала, то есть, во-первых, перейти в текущую директорию, которую я только что создал React Create App, и далее написать npm start. Либо мы можем сделать то же самое, но уже при помощи VS Code. То есть как мы это можем сделать? На самом деле я опять же пойду ленивым способом, просто перекину вот эту директорию в VS Code, после чего в терминале VS Code я напишу то же самое, то есть просто команду npm start. Да, вот таким вот образом. То есть то, как вы будете запускать проект, либо из терминала штатного, так сказать, либо из-под терминала VS Code, в этом нет абсолютно никакой разницы. Просто я выбрал терминал VS Code, потому что он раскрашивается, ну и позволяет не держать несколько приложений, а работать только в VS Code. Так вот здесь, если мы посмотрим,
то у нас сразу же есть да, какое-то количество файлов. То есть самый первый файл и самый основной — это файлик package.json. Здесь мы можем заметить то, что у нас уже установился React, уже установился React DOM. Также подтянулись скрипты React, то есть React скрипт — это те скрипты, которые помогают нам запускать приложение, либо билдить его, либо еще с ним что-то делать. То есть даже та же самая команда npm start, она просто обращается к ярлычку start и запускает, да, development сервер. То есть если мы сейчас посмотрим, то вот он у нас уже запустился, и мы можем наблюдать первоначальное приложение, которое нам создалось. То есть, если мы посмотрим, здесь есть app.js, app.css, какие-то индексские файлы, да, и так далее. Но если вы впервые работаете с React, то, скорее всего, вот это вот будет очень и очень непонятно. Поэтому я предлагаю что сделать? Я предлагаю удалить вообще полностью отсюда все и постепенно написать все самостоятельно. Потому что тем самым мы как следует познакомимся с каждым из файликов и поймем то, для чего они нужны. Ну и первый файлик, который мы создадим, это файлик index.js. И файлик index.js нам нужен для того, чтобы сделать входную точку. Что такое входная точка, мы сейчас разберемся. А пока что давайте напишем импорты. Импорты того, что нам будет нужно. И первый импорт, который нам будет нужен, это импорт React from React. И последующий импорт, который нам будет нужен, это React DOM. То есть React DOM нам будет нужен для того, чтобы отрендерить приложение, а вот React для того, чтобы, например, запустить strict mode. Но давайте вначале разберемся с тем, что такое React DOM. На самом деле React DOM, то есть то, что мы сейчас написали, это просто вызвали React DOM для того, чтобы обратиться к его функции, которая называется как render. Функция render принимает в себя два параметра. То есть первый параметр — это приложение, и второй параметр — это некий контейнер. Там на самом деле есть еще третий параметр как callback, но в данном случае нас интересует именно два. Давайте пока что разберемся с конечным. То есть что такое контейнер? На самом деле контейнер — это какой-то ID-шник, в котором мы будем рендерить все приложение. Давайте вот здесь вот из публичной директории файлика index.html удалим все лишнее, то есть вот эти вот комментарии, потому что, ну, зачем они нам нужны, только загрязняют, да, вот этот вот файлик. Так вот, здесь у нас есть div с id-шником root. На самом деле мы его можем точно так же переименовать и, например, написать как div id app, для того, чтобы нам самим было более комфортно с этим работать. Потому что, мне кажется, app более информативнее, чем root. И вот сейчас все, что нам нужно будет сделать, это сказать React о том, что мы хотим именно вот в этом ID-шнике запустить какое-то приложение. Для этого мы можем прописать document.getElementById и передать сюда вот этот самый app. На самом деле здесь бы мы могли бы точно так же сказать то, что мы хотим найти его при помощи query selector и передать сюда ID app. Но React рекомендует именно текущий способ, поэтому давайте следовать его рекомендациям. То есть сейчас все, что мы сделали, это сказали React о том, что вот в текущем ID-шнике у нас будет вот это вот приложение. На самом деле здесь мы можем прям сразу же взять и написать, например, да, какой-нибудь параграф, ну и написать что-то по типу Hello World. И если мы сейчас сохранимся, посмотрим, что у нас получилось, то вот мы видим Hello World. То есть, по сути, мы только что с вами создали приложение. Пускай и с одним параграфом, но все же мы это сделали. Но здесь есть парочку проблем, и первая проблема заключается в том, что мы не можем с вами все приложение описывать в текущем файле. Потому что текущий файл — это как бы входная точка для приложений. И у нас, например, в файле index.html может быть несколько входных точек. Так вот, на каждую из этих входных точек мы бы создавали бы вот такой вот файл index.js. Поэтому в таких файликах мы не можем городить какую-то логику, и даже, например, параграфы написать не можем. Потому что это противоречит неким законам, которые нам предлагает React для более комфортной работы. Поэтому здесь мы можем с вами создать файлик app.js. Давайте его опишем. Единственное, что мы сделаем, это скопируем вот эту строчку import React from React. На самом деле мы эту строчку будем писать в каждый из компонентов, потому что мы с вами в будущем здесь будем использовать разные хуки, например, хуки там useEffect, useState, да, и все в таком духе. Либо мы будем это так писать, либо каким-то таким образом, либо будем напрямую вызывать из React без деструктуризации, но в любом случае нам эта строчка понадобится, поэтому я предлагаю ее на всех компонентах сохранить. А вот далее мы с вами заведем приложение. То есть мы будем писать, во-первых, в функциональном стиле и стараться писать все через константы. Так вот, в данном случае мы создадим константу app, также сделаем return. И, например, здесь мы напишем вот этот самый параграф, в котором скажем hello world.
Далее все, что нам нужно будет сделать, это сделать экспорт default и экспортировать именно ту константу, которую мы хотим вернуть с этого приложения. Потому что здесь, например, могло бы быть несколько констант. Например, какая-нибудь константа, как текст, которая заключалась бы в обычной, точнее, строке Hello World. И мы бы вот этот вот текст бы импортировали бы куда-то сюда. Ну и в таком случае мы с вами как бы говорим о том, что вот именно вот эту константу мы хотим вернуть, в то время как вот эта константа, она будет приватной и будет доступна, например, только вот в этом файле. Либо мы можем сделать ее еще более приватной и сказать, например, о том, что вот эта константа текст будет доступна не во всем файле, а только в текущем приложении. То есть это просто тоже важный момент. Почему? Потому что вот этот вот экспорт default, он нам говорит о том, какой именно компонент, либо константу, либо функцию мы хотим вернуть из всего вот этого вот файла. Поэтому здесь мы явно указываем о том, что мы хотим вернуть именно вот эту константу, а не какую-либо другую. И сейчас мы можем что сделать? Мы можем сделать import app from app. Мы сказали то, что мы хотим импортировать вот этот app. То есть вот этот app, это мы просто дали название для одноименного файла. И после чего мы можем вызвать его точно так же здесь. Единственное, мы ничего передавать не будем, а просто вот так вот и напишем app. Единственное, я забыл вот этот вот файлик сохранить. Так вот, если мы сейчас посмотрим, то у нас ничего не изменилось, все работает точно так же, как и раньше. Но сейчас мы с вами пошли по одному из самых главных законов, а именно закон некой инкапсуляции, когда мы разделяем логику и, например, выводим логику главного приложения в отдельный файл. Здесь также стоит сказать о том, что мы можем сокращать вот такие вот записи и не писать, например, app, а вместо этого закрыть тег сразу же. И здесь второй момент, который точно так же хотелось бы исправить, это момент с react.strict-mode. То есть о том, что такое strict-mode, вы можете более подробно прочитать в описании, то есть в статье. Но если говорить вкратце, то вот этот strict-mode нам будет постоянно кидать предупреждения, если мы что-то не так делаем. Потому что на этапе разработки нам это будет даже очень хорошо, если даже на самые банальные вещи нам будут кидаться предупреждения. Что мы можем еще сделать прямо сейчас? На самом деле, прямо сейчас мы можем подключить какой-то визуальный фреймворк, но я в данном случае выбрал UI Mini. И заодно посмотреть на то, как мы можем подключать какие-то библиотеки при помощи того же NPM, либо того же самого YAML. Для этого я скопирую команду npm install UI Mini и то есть я открою здесь второй терминал и прямо здесь пропишу npm install UI Mini. Ну и если ну вот он уже установился. То есть, если мы посмотрим, то здесь мы можем наблюдать то, что у нас появился в dependencies UI Mini. На самом деле, здесь, конечно, по-хорошему бы вот это все почистить и сделать отдельно dev dependencies и dependencies, но я думаю, постепенно мы к этому вернемся и сделаем, потому что сейчас я как-то на это время особо не хочу тратить. Так вот, если мы с вами установили UI Mini, либо, опять же, любую другую библиотеку через NPM, мы можем ее импортировать. Здесь на UI Mini есть несколько способов того, как ее импортировать. Например, можно импортировать лишь отдельные компоненты, которые вам нужны. Например, если вам нужна кнопка, вы можете только кнопку импортировать, либо какую-то определенную тему импортировать, если вам не нравится текущая, и так далее. Но я в данном случае просто подключу всю библиотеку и подключу ее именно файлик index.js. И здесь на самом деле бытует разное мнение. То есть, во-первых, многие говорят о том, что нужно подключать библиотеки в файлике app.js, а не в файлы входных точек. Но при этом мы, когда работали над командными проектами, мы для себя решили то, что если библиотека используется во всей вот этой вот области видимости, тогда ее более правильно подключать в файлы входных точек, нежели чем в файлы самих приложений. Потому что файлы приложений должны оставаться чистыми, в то время как на входных точках, точнее, будет очень полезно знать, с какими библиотеками вы работаете вот в этом вот приложении. Потому что, опять же, получается более наглядно. Поскольку мы установили сейчас UI Mini, мы можем с вами перейти в Layout и просто что-нибудь достаточно простое сделать. Во-первых, мы должны подключить кое-какие классы, потому что UI Mini он считается как бы таким больше независимым, и вы его можете комбинировать с любым другим фреймворком. И именно по этой причине, чтобы, опять же, не привязываться и не перебивать какие-то стили, на HTML нужно добавить класс UI HTML, а на Body добавить класс UI Body. И далее, если мы еще ниже опустимся, то у нас есть готовый темплейт, который мы можем собрать. То есть вот что-то в таком духе. Поэтому здесь мы можем, в принципе, скопировать вот эту вот запись
и сразу же в web.js ее вставить. То есть удалим hello world, запихнем эту запись, и единственные комментарии удалим, потому что они в JSX пишутся немножко другим образом. То есть они пишутся не как в HTML, а вот каким-то таким образом. Почему именно таким? На самом деле, потому что вот эти вот скобки, они нам говорят о том, что мы хотим что-то сделать да, на уровне JavaScript. Ну, например, сделать какие-то да, арифметические действия, то есть 1 плюс 1. Либо вызвать какую-то константу. Ну, например, да, константу тест. Либо, опять же, указать комментарий. То есть то, как мы это делали чуть выше. Почему именно такие скобки используются в JSX для таких вещей, мы с вами поговорим чуть позже. Но если говорить вкратце, то если вы напишете 1 плюс 1 вот таким вот образом, то вам выведется просто строка. При этом, если вы напишете 1 плюс 1 в фигурных скобках, тогда React поймет то, что вы хотите какой-то JavaScript сделать и выведет вам вот здесь вот двойку. В то время как вот это будет просто строка, да, 1 плюс 1, которая даже считаться не будет. Но опять же, мы с вами об этом еще в будущем поговорим. Пока что мы просто все отсюда удалим, сохранимся и давайте посмотрим, как это все заработало. Если мы посмотрим, то у нас в принципе все плюс-минус работает. То есть вот появился футер по нижнюю сторону, вот появился хедер и h1 заголовок, да, с каким-то классом. Единственное, о чем у нас ругается React, о том, что мы не можем писать класс, а мы должны писать класс name. Это еще одна штука JSX, и она заключается в том, что мы не можем писать классы. Мы должны следовать неким правилам, которые нам дает JSX. То есть JSX — это вот эта область, в которой мы пишем да, какой-то код, и мы просто должны следовать его правилам и не писать класс, а писать класс name. Но опять же, как вы могли заметить, классы тоже прекрасно работают, и при помощи, например, рекурсивного поиска можно все заменить. При этом все будет работать точно так же, как работало и раньше. Только что мы с вами подключили библиотеку, сделали базовый шаблон, но сейчас давайте сделаем еще кое-что, а именно подключим SCSS, потому что нам в любом случае нужен будет этот SCSS. Для этого можно прописать npm install либо yarn add node sas и добавить флаг savedev для того, чтобы это попало в dev dependencies, а не в обычный dependency. Если мы посмотрим, то у нас все уже установилось. Я единственное остановил сервер, потому что для таких пакетов желательно бы перезапускать сервер, потому что эти пакеты, они для этапа девелопмента идут. Поэтому лучше перезапустить сервер, чтобы не было каких-то проблем. И путь, по которому, точнее, React предлагает создавать SCSS, и путь, по которому все идут, это создают файлик SCSS вот таким вот образом. Я считаю, что это не очень правильно, и намного красивее было бы создать, например, папку Assets. В папке Assets у нас в будущем будут, например, храниться картинки какие-нибудь, а также у нас будет какая-нибудь директория, например, как SCSS. И вот в этой директории SCSS будут храниться абсолютно все файлы SCSS, которые будут нужны не для компонентов, потому что к компонентам мы перейдем чуть позже и посмотрим, как это организовывать там, а вот именно для базового приложения, для какой-то разметки и для каких-то помощников. Здесь я еще создам дополнительный файлик как git-keep, для того, чтобы эта папка выглядела чуть покрасивее, а не группировалась при помощи VS Code. Здесь я уже создам файлик main.scss. И вот в этот main.scss будут идти какие-то инклюды и все в таком духе, но пока что давайте просто на тегбаде, например, напишем background color, какой-нибудь red, просто для того, чтобы убедиться, что у нас вот этот файлик main.scss прекрасно подкрутится. И мы не будем с вами идти вот по такому подходу, то что создавать файлик app.scss, потому что, опять же, мне кажется, что у такого подхода есть большие минусы, в то время как такой подход, плюс здесь, опять же, будут дополнительные директории по типу helpers, там modules и так далее, то есть выглядит намного симпатичнее, чем городить это где-то здесь. Но опять же, в будущем, я думаю, вы сможете в этом убедиться, когда мы перейдем к чему-то более большому. Так вот, здесь появляется вопрос, а куда вот этот файлик main.scss подключить? Мы его можем либо подключить в app, либо подключить в входную точку. Я предпочитаю использовать входную точку для таких вещей. Почему? Потому что здесь мы говорим о том, что вот этот файлик main.scss, он подвязан на все вот это приложение. И опять же мы сохраняем app чистым. Поэтому я считаю более правильно писать это здесь. То есть если мы сейчас посмотрим, единственное, давайте еще кое-что пропишем. Может быть, дело в этом. Да, дело было в импорте. То есть если мы добавляем импорт, то вот у нас уже бэкграунд меняется.
Тем самым мы только что с вами убедились в том, что SCSS у нас прекрасно завелся. Теперь давайте разберемся с еще одной проблемкой, а именно проблемкой компонентов. Потому что сейчас мы пишем практически всю логику вот в этой вот константе app, чего на самом деле делать нежелательно, потому что иначе у нас будет создаваться вот та самая каша, и работать будет очень и очень неудобно. Поэтому намного лучше вот эти компоненты, например, header, footer и какие-то любые другие компоненты, раскинуть по отдельным файлам, тем самым сделав жизнь себе намного-намного лучше. Почему? Потому что намного проще работать с кучей маленьких файлов. И здесь я иду по неправильному пути. Почему? Потому что мы создаем файлики здесь, чего на самом деле делать нельзя. Но сейчас давайте просто убедимся, что это все заработает, и потом поговорим о том, почему такого делать нельзя и как сделать это более правильно. Сейчас мы создали с вами два файла footer.jsx и header.jsx. Здесь я использую расширение JSX, и вам тоже рекомендую его использовать. На самом деле разницы между JS и JSX ее нету. У вас что файлик с расширением JS, что с расширением JSX будут работать одинаково. Просто расширение JSX, оно в первую очередь говорит разработчикам о том, что здесь есть какой-то JSX, а во-вторых, расширения, которые используются с React, они очень классно дружат с вот этим вот расширением. Поэтому, если вы будете писать в JSX какую-то реакторскую логику, то у вас расширения будут, опять же, очень прикольно работать. Ну и для разработчиков, просто в случае, если вы будете писать контейнеры, потому что мы с вами, скорее всего, в будущем перейдем к контейнерам и к модулям, то там есть большая разница с точки зрения читаемости кода, и JS и JSX, например, отличаются. Но сейчас мы не будем особо сильно в эту сторону заморачиваться, просто стоит иметь в виду, что компоненты, в которых вы пишете что-то такое, их лучше называть как .jsx. Ну, точнее, давать им расширение как .jsx. Так вот здесь что мы можем сделать? Давайте, во-первых, скопируем импорт React, дальше пропишем константу header, ну и скажем о том, что эта константа у нас, во-первых, будет возвращать UI.container, единственное, не таким образом, а вот таким. Ну и здесь давайте просто напишем что-то по типу... Единственное, я на самом деле хотел просто строчку написать. Если мне уже редактор подсказал обернуть это все в дополнительный тег header, тогда почему бы и нет. Ну и все, что мы сделаем дальше, это просто сделаем экспорт дефолт той константы, опять же, которую мы хотим экспортировать с текущего компонента. То есть в данном случае мы хотим экспортировать именно header. И давайте вот эту строчку продублируем, потому что мне, опять же, немножко лень писать это все по новой, поэтому я здесь просто заменю header на footer. Да, и все в таком духе. То есть сейчас мы с вами сделали два компонента, и мы можем воткнуть их в главное приложение. Для этого мы пойдем тем же самым способом, что и раньше, а именно просто напишем import header from header. Единственное, здесь бы по-хорошему добавить точку слэш для того, чтобы у нас пути отрабатывали нормально. И сделаем то же самое, но для футера. И сейчас мы можем их подключить. То есть, во-первых, мы подключим header. Да, вот таким вот образом. И дальше вместо футера мы будем точно так же ссылаться на компонент футера, который мы импортировали здесь. Если мы сейчас посмотрим, то в целом все работает точно так же, как и раньше. Но мы с вами сделали одну очень большую вещь, а именно вынесли отдельно логику хедера и логику футера. Но мы с вами сделали это прямо в SRC, и на самом деле это не очень хорошая практика. Почему это не очень хорошая практика? На самом деле, потому что здесь мы с вами можем еще создать файлик, например, header.scss, для того, чтобы, например, раскрасить header, а также сделать footer.scss. И, например, файлик header мы с вами можем подключить файл как header. И, например, файлик footer сделать то же самое. Например, подключить footer.scss. И если мы сейчас посмотрим, то у нас творится каша. Вы можете здесь сказать, что на самом деле нам не обязательно создавать файлики футера CSS таким образом. Можем где-нибудь вот здесь вот это создать. Но в силу своего опыта и в силу опыта коллег, с которыми я работал, вот этот файлик main CSS, он не служит для того, чтобы описывать компоненты. И намного удобнее работать именно таким образом, когда у вас есть
footer CSS и footer JSX. Почему удобнее работать так? Так это потому, что есть горячий поиск. И вы, например, можете пробрать footer и увидеть, во-первых, JSX файлик, во-вторых, SCSS файлик. Что, опять же, очень и очень удобно, поэтому нужно стремиться к такому варианту. Но такой вариант, как мы уже знаем, выглядит немножко некрасиво. Поэтому что мы можем сделать, чтобы исправить его? Да, и сделать так, чтобы это все выглядело плюс-минус нормально. На самом деле в SRC мы можем создать папочку Components. И в папке Components, если мы опять же запихнем эти 4 файла, то это все так же будет выглядеть как каша. Поэтому здесь мы можем создать отдельную директорию. Я точнее файлик создал как footer. И точно так же создать директорию как header. Вот уже в эту директорию мы с вами можем закинуть этот самый header и закинуть footer. И теперь смотрите, как все красиво получается. У нас есть отдельная директория Components, в которой есть две дополнительные директории с хедером и с футером. При этом на хедер и футер у нас вложены именно те файлы, которые к ним относятся. Если мы сохранимся и просто посмотрим, то у нас, в принципе, все работает так же, как раньше. Давайте даже что-нибудь в SCSS напишем, например, header. Ну, то же самое background color. Ну, давайте будем ссылаться на red. Если мы посмотрим, то у нас все прекрасно заработало. Но поскольку мы с вами исправили структуру, сделали все красиво, мы с вами накосячили в импортах. И если мы сейчас посмотрим, то у нас импорты выглядят как header, и потом далее дублируется header. Что на самом деле выглядит очень некрасиво, и по-хорошему нам еще бы вот этот момент исправить. Как мы можем его исправить? На самом деле мы можем вот этот файлик, давайте на примере хедера, переименовать в index.jsx. Таким образом, нам не нужно будет ссылаться на что-то дополнительное. Почему? Потому что здесь по умолчанию будет идти либо index.js, либо index.jsx. Поэтому мы можем не дописывать, и тем самым исправить вот этот вот двойной импорт. Но таким образом мы с вами теряем доступ к горячему поиску. И теперь, когда мы пишем что-то по типу header, мы с вами видим header.scss и какой-то index.jsx, который ни о чем внятном не говорит. Просто в React, опять же, горячий поиск — это очень-очень важная штука, потому что в среднем у вас на проекте будет порядка 100 компонентов. И если вы вот в этих 100 компонентов не будете использовать горячий поиск, то вы будете просто неимоверное количество времени тратить на поиск нужного вам компонента. Поэтому использовать index.jsx нам попросту нельзя, потому что мы теряем все преимущество, которое мы так долго добивались при помощи вот этой вот структуры. Ну, точнее, недолго, да, но все равно мы к этому шли, а сейчас мы это испортили. Поэтому здесь мы можем на самом деле воспользоваться фишкой JS, просто создать файлик index.js, написать здесь import header from .header и после чего сделать экспорт. Default того же самого хедера, который мы сюда импортировали. То есть это просто JavaScript фича, которая позволит нам сейчас удалить вот этот вот дополнительный хедер. Если мы сейчас посмотрим, то у нас опять же все работает так же, как и раньше, но сейчас мы, во-первых, сделали структуру и, во-вторых, исправили вот этот вот дополнительный футер. Точнее, дополнительную приставку, которая используется в футере. На самом деле для футера мы можем сделать все то же самое, то есть импорт footer from footer, да, и сделать тот же самый экспорт, также отказаться от приставки. Здесь на самом деле есть еще одна проблемка, которую я предлагаю исправить и на ней закончить, а проблемка эта заключается в том, что если бы у вас было бы, да, очень много каких-то компонентов, то у вас бы вот эта запись выглядела бы достаточно длинной. И было бы намного красивее написать бы как-то так. Например, import header, дальше запятая footer from components. И дальше прямо здесь, например, писать то, что вам еще нужно. Например, какой-нибудь тестовый компонент, второй тестовый компонент. Да, и все в таком духе. Почему? Потому что вот эта одна строчка кода может экономить нам, порядка 10 строчек кода, потому что на некоторых компонентах мы можем делать вложенные компоненты. Поэтому писать как-то в таком стиле имеет смысл, когда у нас несколько входных точек. Если у нас только одна входная точка, тогда будет правильно использовать такой подход. Просто здесь, опять же, стоило сказать, что если у нас несколько входных точек, тогда такой подход работать не будет. Он будет только мешаться. Но в текущем примере он нам будет очень сильно помогать. Почему? Потому что мы с вами будем очень сильно сокращать код и писать в одну строчку кода. И также использовать алиас. Но на самом деле к алиасам, я думаю, мы чуть позже вернемся, потому что видео и так получилось достаточно длинным. Вот, поэтому давайте пока что еще с точкой поработаем. Здесь он нам сообщает ошибку о том, что modulus is not found.
в папке Components. Поэтому что нам нужно сделать? Нам нужно пойти модульным подходом и дополнительно экспортировать header и footer из Components. Для этого мы здесь можем создать файлик index.js по соседству, да, с футером и с хедером. И здесь, если мы хотим экспортировать обратно сразу же несколько компонентов, то нам нужно будет пойти такой структурой, что мы напишем, точнее дадим дополнительное название для каждого модуля при помощи s, и дальше скажем, откуда мы его хотим импортировать. На самом деле, если вам такая запись кажется тяжелой, то мне она тоже кажется на самом деле достаточно такой муторной, но мы с вами, опять же, один раз ее сейчас написали, да, можно даже комментарий дать. И для всех остальных да, компонентов мы будем просто ее вот таким вот образом дублировать, да, и заменять. Поэтому, в принципе, нормально. Почему? Потому что мы ее больше нигде писать не будем. Мы сейчас просто сделали себе жизнь чуть проще. Почему? Потому что при помощи вот этого index.js можем использовать вот эту вот структуру. То есть, если мы посмотрим, давайте единственную страничку обновим, чтобы консольку почистить, то вот у нас все работает точно так же, как и раньше. При этом мы с вами очень красиво организовали проект, где у нас есть приложение App, в котором изолированы хедер и футер. То есть сейчас хедер и футер — это больше независимые компоненты, которые прекрасно импортируются при помощи модульной структуры, что нам будет, опять же, в будущем помогать. И очень красиво организованное. То есть вот этот момент с организацией — это тот момент, который мы использовали в последнем проекте, когда работали в команде. И при этом у нас есть assets с SCSS. Ну и опять же, здесь у нас могут быть, да, какие-то картинки, какие-то иконки, там, да, и так далее, и так далее. Но вот, по крайней мере, сейчас мы с вами дали нормальный старт для текущего проекта. Единственный момент, который еще предлагаю сделать, это подключить шрифт, потому что нам в любом случае нужны будут шрифты. Ну, точнее, я просто хочу заменить шрифт, сделать чуть покрасивее. Поэтому мы можем перейти на fonts.google.com. У меня здесь уже есть фон, то есть я его уже взял. Можете при помощи поиска его найти, далее сюда его добавить и вот эту ссылку скопировать. Либо скопировать эту ссылку из-под описаний под видео. И сразу же здесь мы его каким-то вот таким вот образом ставим. Здесь, кстати, еще можно title переименовать, например, как CV Builder написать. И после чего нам нужно будет вот этот вот шрифт, да, подключить в CSS. На самом деле у такого варианта есть парочку минусов. Например, то, что мы подключаемся с вами к CDN, и на самом деле это не очень комфортно работать с CDN, но зато такой вариант достаточно быстрый. Так вот здесь мы что сделаем? Мы не будем писать просто этот шрифт, потому что нам бы по-хорошему сделать какие-то шрифты по умолчанию, поэтому мы перейдем в файлик main, обратимся к UI body и к UI HTML. То есть к тем классам, которые мы в индекс HTML описали, да, вот здесь вот в body и вот здесь вот в HTML. После чего мы скопируем, в принципе, вот эту вот запись. Почему? Потому что по-хорошему нам бы оставить вот эти вот шрифты, в случае, если, например, CDN Google будет недоступна. Но а если CDN Google будет доступна, тогда мы подключим вот этот самый шрифт. То есть если, опять же, мы успешно сможем подключиться к CDN, тогда у нас будет вот этот шрифт, который мы только что подтянули от Google. А если же нет, тогда будут подключаться шрифты по умолчанию. На этом я предлагаю закончить. Мы с вами, по сути, ничего особого не сделали, но зато мы сделали хорошую структуру, при помощи которой уже буквально в следующем видео мы можем стартануть и сделать это максимально комфортно и максимально быстро. Если вам текущее видео понравилось, можете поставить лайк, потому что для меня это единственная мотивация хоть что-то записывать. Ну и если вы здесь впервые, можете также подписаться на канал. Ну и уже буквально в следующем видео мы с вами начнем работать со Styled Components, начнем писать более универсальные компоненты, начнем заниматься пропами, их валидацией и так далее. Поэтому в следующем видео будет намного интереснее, ну а на этом я с вами прощаюсь.